Сегодняшнее мероприятие – это первое как бы, в нашей области, где будут встречаться батальоны подразделения полиции силовые и выявлять, кто из них сильнейший. Раньше это был чемпионат области по правоохранительным органам, где выступали РУВД, все спецподразделения. Но на протяжении последних трех лет это как бы было не до того, потому что и в зоне АТО участвовали, сокращения были. Ну а в первом первый пункт или второй их физического наставления – это упражнения и занятия рукопашным боем, где человек должен, полицейский, сделать задержание, минимум причинить вреда, или же в зависимости от ситуации, где будет нанесена э, Атака на полицейского или на граждан, он уже применяет в зависимости от подготовки, которую проходит. А эти соревнования, как всегда я говорю, готовят их к более серьезным встречам или неприятностям, которые их ждут на службе. Здесь, как поддерживают меня все медики, это выпускание адреналина. Без адреналина нельзя научить человека не задержать, не пойти на нож, не сделать выстрел. Э, ну, так же самое, не участвовать в зоне АТО, потому что психологическая подготовка, это в первую очередь, когда он ходит один на один и должен одержать победу. Не видно хода боя. Здесь уже не видно, что

Хорошо, до перемоги змагання. Нагороджується Мышко Сергій. И еще одна категория за лучшую технику на соревнованиях получает царевой Евгений. Третье место занимает команда «Второй рот». Второе место занимает команда «Седьмой рот». За первое место награждается переходящим кубком команда ⁇ Первая роль ⁇